еще тем, что родители, они не умеют, их никто не учил, ни в школе, не учили их, ни в институтах их не учили, как воспитывать детей. Поэтому есть одно такое очень большое правило: нету плохих детей, есть плохие родители. И из-за нехватки вот этого инструмента и происходит вот эта наркомания, зависимость. Дети находят э, воспитание не в кругу семьи, а в кругу своих, своего общества, своего окружения, сверстников которые так же самое... Это часть твоя. А, и... Это часть. Так. Наша клю ключевая цель — это создание инструмента воспитания. Тех инструментов, которые необходимы, которых раньше не обучали. Ни детей, ни родителей. Задание, которое перед нами э, поставили, это заинтересовать. Заинтересовать в первую очередь родителей, чтобы они захотели э, самосовершенствовать своих детей, для того, чтобы у них был стимул. И сколько детей, вы посмотрите, только здесь на районе, сколько школ, сколько садиков, но сколько сюда ходят. Не все родители даже просто э, водят, зная, что это заведение вот здесь, рядышком у них, под боком, они не, не всегда водят. То есть нужно еще проводить... Э, Заинтересовывать. Да, заинтересовать. А, это можно сделать с помощью тренингов. Э, нас. Обучает сейчас, потом из нас могут сделать специалистов, да, как Марина говорила, что вы тоже сможете да, в будущем проводить тренинги, проводить мероприятия и выигрывать гранты. И э, также верхушку забыл. Это изменения, которые у нас будут. Да. Это повышение социального уровня, социального уровня знаний, социального... Э адаптации детей в нашем мире, понимание того, что они являются частичкой и главенствующим звеном в этом мире, и что они могут менять мир, они могут его улучшать, самосовершенствовать при этом себя и общество, которое нас окружает.